Всем здравствуйте, с вами Васника Максим Владимирович. Сегодня 18 июня 2024 года. Мы находимся возле Совбеза, детского сада. Мы находимся, обычный детский сад. Мы с вами э, на протяжении этого и прошлого года садили деревья, занимались облагораживанием нашей земли и все для того, чтобы э, нам хорошо жилось на нашей земле. Поддержка ЖК на Олимпийский стадион, Лыбецкая, Радужный район. Мы продолжаем работать. Поддержка... Торговой сети Казино Империал, Суши, Аблако, Кишеня, Ватсон. Мы продолжаем работать. Также поддержка ресторану Желтое море, ресторану Тануки, ресторану Золотой дракон, ресторану Хинкали, ресторану Томас. Мы продолжаем работать. Также поддержка заводу Киумлы. Мы также продолжаем работать. И вы видели, что мы работали с вами на протяжении года. Также хочется поддержать наш военкомат во всех военных, потому как много людей задают вопросы по поводу того, чьи вы являетесь вы військовослужбовцем и там военные стан и прочие разные вещи. Хочется поддержать наше командование и сказать всем людям о том, что вы не можете командовать моим командиром, брать его в воду, его нутро и растягивать по всему свету и говорить ему, что ему делать и разливать воду. Пусть он сам, он сам знает, как ему лить воду, как ему разбираться, как ему поливать. Водолеем там привет тоже передаем. Также поддержка. Мы боремся с презервативами, с людьми, которые убивают детей. И все, что убивает детей, мы также против этого выступаем. Всем хорошего дня, отличного настроения. Оставайтесь с классником Максимом Владимировичем. И э, помните, что у радистов, связи, там, следопыты, шукачи, вот кто в церкви там маленькие, помните, что у отдела связи есть, тоже есть работа. Так вот, э, будьте врачами. Поддержка нашим врачам, также, которые находятся на Петра Запорожца. Потому что есть врачи, которые с разбитыми носами ходят, там, с разбитым глазом. Это человек, который лечит людей которые всячески пытаются помочь человеку но ну, он страдает да то есть поэтому человек который помогает ему тоже нужна помощь ему тоже нужна поддержка ему тоже нужна защита разговор и прочее э, благо человеческие которые находятся на нашей земле поэтому все кто хотят работать и служить э, людям мы даем присягу пожалуйста выполняйте. Но командовать людьми нельзя. Помните, на это есть закон, конституция и прочие вещи. Всем хорошего дня, отличного настроения. Оставайтесь с Владимирович.